Всем привет! Приготовим 6 простых рецептов для летнего гриля. Если на улице плохая погода и идет дождь, можно приготовить вкусную еду с гриль-эффектом дома. В этом видео лодочки из баклажана с салатом, овощную пиццу на тортилье, шашлык из куриных бедер, брокколи с чесноком и на десерт персики гриль с мороженым и запеченная слива с йогуртом. Приготовим лодочки баклажана с салатом. Для рецепта нам понадобится 1 баклажан, 80-100 грамм феты, 50 грамм обычного сыра, кетчуп, оливковое масло, соль, перец. Баклажан разрезаем пополам, прорезаем ножом в виде решетки, не разрезая баклажан до конца. Лодочки из баклажана выкладываем в аэрогриль на решетку. Баклажаны любят масло и хорошо его впитывают, поэтому используем масло щедро, лучше даже не сбрызгать, а просто полить маслом, примерно по 1 чайной ложке на каждую половинку. Баклажаны следует хорошо посолить и выпекаем при 200 градусах примерно 20 минут на режиме аэрогриль. Тем временем, пока баклажаны запекаются, натрем сыр на крупной терке, примерно 50 грамм. Запеченные лодочки баклажанов смазываем томатной пастой, томатным соусом или кетчупом, как в моем случае. Распределяем кисточкой или ложкой. Сверху присыпаем натертым сыром. И запекаем еще 5 минут при 200 градусах. Теплые лодочки из баклажана можно подавать к столу и кушать прямо в таком виде, но я решила сделать овощной салат с фетой. К сожалению, салат у меня не заснялся, как я его нарезала, поэтому кратко расскажу, что входит в салат. Это полная импровизация. Получилось очень вкусно. Нарезаю очень мелко красный лук, помидоры черри, добавляю очень много феты. Фета идеальная, как по мне, подходит к баклажану. И все присыпаю любой зеленью. У меня был укроп. Салат можно выложить рядом или же выложить на баклажан, как это сделала я. Украшаем зеленью и можно подавать к столу. Получается безумно вкусно. Обязательно попробуйте приготовить такой рецепт. Кстати, заглядывайте в описание под видео, я там всегда прописываю все ингредиенты для рецептов из данного видео. Следующий рецепт приготовим очень простую пиццу на тортилье. Вместо тортильи можно использовать лаваш. Пицца будет овощная, но можно сделать точно такую же пиццу с колбаской и с сыром, с помидорами. Я выкладываю тортилью в аэрогриль, поливаю немного кетчупом, можно использовать томатную пасту или томатный соус. Распределяю хорошо кисточкой и присыпаю специи. У меня специя для пиццы. Если у вас такой нет, то посыпьте просто сушеным базиликом и орегано. По кругу выкладываю тонко нарезанные кружочки овощей. У меня это баклажан и кабачок. Тру сыр на крупной терке прямо в аэрогриле. Очень удобно. Я люблю небольшой слой сыра, немножко запечь и потом в конце добавить еще дополнительную порцию сыра. Нашу полезную пиццу ставим на 190 градусов 10 минут. После окончания программы достаю пиццу и натираю еще немного сыра сверху. И ставим на 190 градусов еще 3 минуты. Режим используйте либо ручной, либо режим аэрогриль. Наша пицца готова. Такую пиццу можно готовить круглый год и не бояться за лишние калории. У меня оставались кабачки и баклажаны с другого рецепта, поэтому я их использовала в данном рецепте. Овощи можно заменить на колбаску или креветки. Сделать все точно так же получится не менее вкусно.
Приготовим очень простой и быстрый шашлык из куриных бедер. У меня куриное бедро без костей и кожи, но если вы едите кожу, любите ее, то советую использовать с ней получится сочнее. Для рецепта понадобится всего пару ингредиентов. У меня одна луковица, барбекю, специи. Можно использовать абсолютно любую любимую специю для курицы. Также понадобится минеральная вода. Бедра от курицы, которые я покупала в магазине, оказались с костью, поэтому сначала я удаляю косточки, нарезаю белый лук крупно на кольца, потому что лук будет гореть, мы его уберем из маринада и запекать его в аэрогриле не будем. Берем zip-пакет, у меня из Ikea, выкладываем туда мясо, кстати, можно использовать и свинину, если вы хотите. Добавляем лук, и я перед тем, как добавить кольца лука, немного их разминаю, чтобы они пустили сок. Добавляем любимую специю, у меня примерно 1 чайная ложка. Добавляем газированную воду. Мне кажется, я добавила совсем мало, можно было примерно полстакана на такое количество добавить газированной воды. Закрываем zip-пакет и отправляем в холодильник мариноваться на пару часиков, но лучше на ночь. Это простой базовый маринад, как по мне, если дома не оказалось кефира. Берем аэрогриль, можно выложить мясо прямо на решетку, но я использую вот такую форму одноразовую, которую потом можно с легкостью выкинуть. Очищаю бедра от лука, выкладываю в аэрогриль. Совет, если вы готовите и хотите что-то с очень гриль-эффектом, то лучше готовить прямо на решетке, без всяких форм и емкостей. Тогда мясо будет более загрилено, чем если вы используете форму или подложку. Ставлю в аэрогриль на режим аэрогриль, конечно же, 180 градусов 20 минут. Если у вас курица на кости, то времени может понадобиться чуть дольше, примерно 25 минут. В середине времени курицу я переверну. Сочная, вкусная курица у нас получилась. Всем приятного аппетита! При приготовлении курицы, поскольку у меня нет кожицы, я немного сбрызнула маслом. Если вы используете курицу с кожей, то маслом сбрызгивать не нужно. Салат у нас уже был подан к лодочкам из баклажана, поэтому на гарнир я решила приготовить брокколи. В последнее время очень полюбила брокколи с чесноком. Получается очень вкусно. Один качан брокколи я разделяю на соцветия и нарезаю еще меньше. Соцветия должны быть совсем мелкими. Тогда результат будет, как по мне, гораздо лучше. Многие писали, что подобное брокколи я готовила с яйцами, с омлетом в одном из видео. Многие писали, что брокколи получается сырым и твердым, но я люблю такой брокколи. Как раз таки проблема в брокколи такая, что его люди в основном не любят из-за того, что у него привкус капусты, он получается коричневый, некрасивый, мягкий, а аль денте такой на зубок получается очень вкусный, и у него нет никакого привкуса капусты. Тут даже не нужно сбрызгивать лимоном. Также для рецепта берем несколько зубчиков чеснока, берите побольше, чем я, потому что печеный чеснок тоже очень вкусно. Его нужно немного придавить ножом, очистить и не разрезать. Крупные расплющенные зубчики чеснока дадут свой аромат и сок брокколи, и они не будут гореть. Добавляем брокколи в аэрогриль, сбрызгиваем маслом. Все хорошо перемешиваем и ставим в аэрогриль на режим аэрогриль 180 градусов 4 минуты. При таком коротком времени брокколи не успевает сгорать, но пропекается совсем чуть-чуть и получается аль денте. Если не пробовали такой полусырой брокколи, обязательно попробуйте. Мой муж не любит брокколи, но брокколи в таком приготовлении он просто обожает. И на десерт у нас будет два рецепта. Первый — это запеченные персики. Будем их запекать в аэрогриле на режиме ручном или используйте режим аэрогриль. Ставим 180 градусов 10 минут. Время можно будет скорректировать, это зависит от того, насколько мягкие у вас персики изначально.
Кстати, персики можно посыпать сахаром, тогда они еще и закарамелизируются и будет очень вкусно. Я же добавила немного меда сверху, посыпала корицей и сверху на теплые персики шарик ванильного мороженого. Украшаем любыми ягодами, у меня это голубика, и посыпаю немного грецкими орехами. Получается простой и вкусный летний десерт. Если у вас нет ягод, можно украсить лепестками миндаля, получается не менее эффектно. Еще один десерт – это запеченные сливы с йогуртом, на тот случай, когда у вас не куплено мороженое. Такой фрукт, как слива, персик, нектарины, абрикосы очень хорошо запекать, и это более необычно, чем, например, запечь яблоко. Разрезаем сливы пополам, извлекаем косточку. Выкладываем половинки слив в аэрогриль. Идеально их будет опять же посыпать коричневым или белым сахаром, для того, чтобы верх сливы карамелизировался, но я поливаю немного сиропом топинамбура. Как по мне, такой метод, когда мы свежий фрукт присыпаем сахаром или добавляем какой-то сироп, гораздо более выигрышен, потому что фрукты еще и карамелизируются, получаются более вкусными и сочными. Сливы готовы. Теплые сливы подаем к столу. Здесь идеально подойдет шарик мороженого, но если его нет, можно использовать, например, йогурт. Присыпаем корицей, добавляем для красоты что-нибудь яркое. В моем случае это зерна граната. Получается очень эффектный и красивый десерт для тех, кто следит за фигурой. Всем приятного аппетита! Спасибо за просмотр, за то, что комментируете, ставите лайки. Обязательно подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. А я надеюсь, что ваше лето, несмотря на погодные условия, проходит просто прекрасно. Всем пока-пока и до скорых встреч!